Вот э, многие в Фейсбуке об этом пишут, э, и меня больше всего удивил пост Георгия Тука, э, человек, которого в принципе многие уважают, в том числе и я, но пост, который он написал на тему Януковича, на тему его допроса, меня в принципе удивило, э, что он гордится тем, что он его не посмотрел и закликая украинские каналы бойкотировать вообще показ Януковича на украинских каналах. Э, может быть, при других обстоятельствах это было бы и правильно, но то, что случилось на Майдане, те допросы, которые устраивает прокуратура, генеральная прокуратура, они очень важны для понимания вообще произошедшего в феврале 2014 года. И как это нам не смотреть? Понятно, что он говорит не искренне, что он говорит не всю правду, но в принципе при таком количестве вопросов он может где-нибудь сказать, наложить правду на неправду и наоборот, и где-то это расколоться. Поэтому э, этот допрос очень важен. И я считаю, что в принципе для знатоков истории Украины его нужно посмотреть было вообще всем э, полностью. Собственно, я вот еще даже сам не